Йоу, братишки, с вами Кирин Плей. И мы сегодня будем выживать на одном блоке, точнее это будет продолжение уже. У нас за кадром уже 2 дерева выросло, я пойду их сейчас рубить, а мой друг пойдет расширять наш остров. А мы начинаем. А, Так, да-да. ну что, я рублю дерево. Так, у нас тут заранее установлен Ore Excavation, поэтому это рубить будет очень легко. Все, готово. А я пока пойду у нас блоки. Давайте начнем с того, что мы вспомним то, что мы достигли уже на прошлой серии. Мы достигли того, что у нас есть овечка, и у нас есть бесконечный источник еды. Вообще, я так рад, что он не задиспаунился. И Мухомор. также у нас мы достигли каменного века, и теперь у нас с одного блока спавнится камушек. И я буду помогать ему расширять остров наш. Надо будет нам думать, как сделать надо будет нам подумать, чтобы из сундука, надо будет надеяться, что из сундука выпадет второе ведро воды. Потому что нам Да, надо сделать бесконечный источник воды. бесконечный источник. И нам не надо будет ждать, типа молиться Богу, чтобы нам дали воду. Так, ну а что? Кстати, у Артема Киринплей есть свой дискорд общение богов, так что заходите, мы там Да, часто ребят, я бываем. сегодня захожу в статистику видео Криптодеревня и смотрю, что его посмотрели 90% зрителей без подписки. Пожалуйста, подпишитесь на мой канал, и тут вы увидите кучу годного контента. Так, ну что, а мы Также продолжаем. на мой. Да, я оставлю Или ссылочку на Майнкрафт его. называется. Посмотрите, новое видео у него вышло сегодня. Так, ну На что, момент записи. на момент записи, да. Так, камушек. Камушек нам очень нужен. Опа! Смотри. Фух. Убил. Да, 3 паутинки выпало. Как раз нам хватает на лук, но я сэкономлю лучше. И, наверное, мы сможем сделать что? А что мы можем сделать? Секунду, погодите. Стой, мне вода нужна срочно. А что такое? Вода, Упало где что-то? вода? Нет, я не туда блок поставил. А. Понимаешь, Так, какая-то ну ошибка. смотрите, мы сейчас будем, наверное, Придется молоко попить. наверное, сейчас с Феликсом буду расширять плод. Ой, извините. Ты тут стой. Если что, тебе сюда нельзя. Все. Короче, у нас сегодня в планах, точнее в моих планах, сделать мне себе дом и расширить остров максимально. Плюсом у нас осталось не так уж много дерева. Я посоветую, давай сейчас будем не деревом строиться, а землей. Хотя, нет, давай сделаем лучше фармилку мобов. Я знаю, Да. как ее делать. Короче, мы вот тут вот делаем из древесины вот так вот туда вот далеко, чтобы... Эй, ты пока расширяй, там делай отдельный остров для фармилки, а я буду копать, Да, можешь мне чтобы дать, у нас пожалуйста, побольше. каменное... Может, Ой, там дерево попадется и кстати, побольше я камня. знаю, как можно нам сделать лучше. Знаешь как? Возьми доски. Секунду, смотри, мы можем сделать каменные плиты. У нас же булыги много. И мы сможем Нет, не каменные... очень много. Из-за этого я и говорю, нам лучше покопать. У нас не так уж много. Да, ты пока занимайся копанием, а я пока буду расширять наш плод. То андезит встречается, если андезита Ой, будет много, сорян, можно из дай андезита мне это дерево. Я случайно его у тебя дерево. Да. Нет, не дерево, доски. Я просто их случайно выбросил тебе. Все, спасибо. Так. Ну что, И продолжай. Перенплей. Знай то, что пол нельзя делать из этого. Мгм.
А то мы на прошлой Из серии этих, затупились и чуть не поругались. да, не делай из дубовых плит, потому что там не будет спавниться никто. Так, я сейчас сделаю. Знаешь, как можно сделать? О, уголь! Мне уголь попался. Смотри, зомби ж не умеют паркурить, да? Нет. А Он можно, как-то умеет, но нет. Так сильно, как игроки, нет. ну, можно сделать будет через блок, типа, это, типа, убрать. Потому что тогда, если даже они и зареспавнятся тут, то мы смогли вот так вот быстренько пропаркурить и даже и добраться и добраться Да. туда. Все Это будет кролики попались. убивай, убивай, Салах. Все, пал кто-то. Падла. Пока. А, ой, А! ты сейчас обратно туда, сюда, к нам полетишь. Здорово. Можешь меня скинуть? Ладно, я сам. Это я виноват. Лучше умереть. У меня этот мало сердец. Не, у нас же и хавка есть, правильно? Все, я тоже приземлился. Так, Нет, лучше хавку и не тратить. да почему у нас Лучше супчик? Супчик, ты забыл бесконечный источник. А, Ты что? ну умру полностью. Ладно. Так, мне О, тоже... и мне кикстарту. Точно, нам же кикстарту Да, дается кстати, неделю я в оплаты. прошлой серии про это не говорил. Смотрите, эта сборка, мой друг подумал, что тут будут э, квесты, но тут их нет. И так вот, что мы с Нет, этим... они есть, просто мы не знаем, как их открывать. Короче, И мы, наверное, будем без квестов. мы В будем следующей без... серии, если мы разберемся, как их открывать, мы вам Так, скажем. тогда у нас есть много земли. И давай я сейчас Мне сундук попался, здесь перья, нитка и этот саженец. Как? У меня тоже Угадай, чего? Береза? Ель. Ели. У меня тоже есть ели. Кажется, Саженец. ель нам понадобится для этот. О, мне саженец еле попался. Не, это я тебе выбросил. А, он нам понадобится, мне кажется, для того, чтобы этот... Эм, ко. Так, ну нормально думаешь, или еще дальше сделать? Да, нормально. Хорошо. Надо будет еще сделать бортики. Да, чтобы если... Давай так сделаем, получается 5 на 6. Как тебе идея? Давай сделаем 5 на 6. Можно. Давай. Так. Раз, два, И три, нет, четыре. побольше надо сделать. Побольше сделать. Хорошо. Ну, думаю... Земли? Всю землю забрал, да? Да, я всю землю забрал. А, понятно. Помочь? Скинуть немного? Нет. Что я хотел расширить наш огород для того, чтобы там садить этот... э, Кстати, наши... там арбуз поспел, но там нету места, чтобы он выбросил плод. Это я только Нет, сейчас... здесь есть место. Но он не выбрасывает плод. Посмотри сам. Да, я вижу. Сейчас он выбросит свой плод. Нужен Очень, скоро. очень, очень Как мне неприятно то, береза что попалась. нам сейчас ничего не падает, у нас только бесконечный сочек Вообще еды. мне интересно, почему в шахте попадается... А, крипер! Сбрось его с нашей базы. Вот здесь брошу его. Да, я пока тут буду. Крипер! Крипер! Ребят, поставьте лайк, у нас тут крипер, блин, появился. Нет! Так, это, кажется, лаги. Это лаги. Меня Да-да. взорвался. Ну там 2 блока снесло, нормально. Ты ж у нас Нормально. паркурщик, да? Хотя не сильно, я тебя знаю. Он на ровном месте может У меня упасть. на Really World, где то же самое было, но он не взорвался, а здесь взорвался Все. потом. Так, думаю, нам площадка побольше нужна будет, поэтому сейчас я вот это заполню, а потом заполним уже все остальное. У тебя много этого есть? Земли? Нет. Кстати, Нема. знаешь, что можно будет сделать потом? Можно из этого, из дерева сделать будку для них, чтобы тут была темень.
Да, там нужна темень же. Обязательно темень. Все, и тут у нас будет спавниться Надо паучи. сделать так, чтобы мы могли их... Так, на тебе. На. Это оставшееся. Я вот это пока не буду заполнять, пусть оно так будет пока что. Так, Ты чё? я сам Чуть меня чуть не не... упал. Так, иди расширяй тогда, я пока поем арбузика. О, так нам земля выпала. Ура! Так, интересно, кстати, мы можем... Крипер! Твою дивизию! Крипер. Вот сюда сброшу. Я его практически убил. Нет! Порох! Я его практически убил. Он на тебя... Давай так будем, если будет оно падать, то ты будешь его приманивать, а я буду сзади его кромсать. Окей. Кстати, с прошлой серии вообще практически ничего не изменилось, кроме того, что у нас... Я сейчас буду делать бортики. После деревья. Да. И Кстати, мы немного расширились, и забор появился. так, О, я... еще этот железо. Мы Класс. уже можем этот скрафтить железную кирку. Так. Опа, овечка подросла. Так, у нас Один есть слиток пшеница? есть и два железных этих есть. У нас уже есть на спальнике. Ой, не спальники, а кроватку. На кроваточку. Так, Окей. давай пока что я построю бортики, но вот тут вот я не буду строить бортики, потому что тут мы будем еще дальше, дальше, потому что я хочу построить себе дом в этой серии. Окей. А вот здесь надо обязательно, чтобы мы не упали. Короче, я пока буду тут строить этот плод, так сказать. Так, ломаем. Чест, сундук нам выпал. Так, тебе Правильно, делать да. тоже половину такую большую, чтобы построить дом? Нет, я думаю, такой больше не надо. У тебя должен быть маленький дом. Не, тут не только мой дом будет. А, не мой? Ну, типа не то, что твой, Я это я... думал, меня обделят. Нет, Не, я хочу вон там. Я хочу вон там. Ну, тогда построишь там. Или нет, на огороде. Возле огорода. Всё, Деревня у меня. пушка. О, зомби! Зомби избивают. Минус. О, Слышишь? морковка выпала. Морковка. Морковь, дай. Дай, морковь. Это, плевать, вот это вот, арбуз У меня срывать. пшеница, идите нахер. Все, морковка. Ты куда ее снял? А пошли. Ура, теперь у нас не надо Опа. долбаную пшеницу жрать. Так, давай, ты пока тут продолжай, а я пока буду дополнять наш остров. Так, тебе дать еды? Нет? На, арбузиков. Поешь. Ну ладно. Опа, у нас... Давай сейчас эту ночь пропустим, у нас как раз есть много этих. У нас Не, я думаю, не надо. Пускай там кто-нибудь заспавнится. Хорошо, давай. Один заспавнится первый. Так, ну что, у меня были такие еще идеи сделать тут вот город, типа такой маленький. Хотя я не думаю что у нас получится, потому что у нас нету жителей там никаких. Поэтому это будет город пустовать. Блин, у меня деревянный топор сломался. Можешь этот его сделать? Не, на, мой. Ладно. Так, у нас уже больше, чем этот. Одна кирка. У нас одна кирка и один железный слиток. Угу. Я скрафтил ножницы в прошлой серии, кто помнит. Угу. И уже стригу овец. И кто новенький? Или кто новенький? О, Да, я скрафтил. крольчатина. Сюда крольчатина. Минус. Смотри, кто там! О, заспавнились! Нет, его не кидай, не надо. Ты куда? Кто меня бьет? Все, Зомби тебя бьет. Ты стоишь на месте. Зачем ты Ай, стоял на месте? Феликс!
Нате, Ой, салага. блин, Нате. Ай, больно в ноге. где? Это я. Это я тебя ударю. Перекусим арбузиком. И погнали дальше строить. Так. Зачем ты стоял на одном месте? Тебя били. Нет, у меня просто немножко пролагало. А, Так, все, у меня ты на доски. шифте, ты на shift встал, смотри, и вот так стоял. Так, давай я пока что покопаю немножко блоков, а ты отдыхай. Окей, Дай, пожалуйста, давай. лопату тогда. И кирку. Ой, и На, камень. держи, все каменное. Угу, спасибо. Не, у меня есть Ну камень. ладно. Ну, спасибо за то. Ну, спасибо. Так, у нас есть булыжник, можно там сделать из булыжника. Я расширю, окей? Да, хорошо. Пусть здесь еще больше спавнилось. Нам Так, 2 очень угля и это... 3 перышка. М. Ай! Боже! Помоги! Что там? Как? Я умер. Что? Я тебя случайно убил. Серьезно. Я тебя вообще случайно убил. Ну ладно, тут у Прости. меня практически ничего не упало, так что нормально все. Нормально, чё? С кем не бывает. С кем не бывает. С тобой. Этот, у нас, это, секунду, я, чтобы не мешали вам смотреть на нас, я уберу эти метки смерти. Все, удалил. Да, лучше убери. Так, у меня лопаты нету. Сейчас крафчу тогда. Ты упал, что ли? Да, упал. Где она? Упала? А, Ты весь ты камень упал. забрал, что ли? А, Дай, пожалуйста, один так, камень. один стак. Один камушек для этого. Дай, пожалуйста, один камушек. Спасибо. Все, я побежал. Так. Очень опасно стало. Может, давай сделаем по броньку? Хотя у нас нету кожи. Что? Да, я думал сделать по броньке, хотя у нас нету кожи. М. Ждем, когда у нас будет новый уровень, потому что уже на таком мы застряли как-то. Мгм. Интересно, а когда появятся там, например, алмазы? Это долго, через долго. Прям так этот, когда появятся алмазы, начал мечтать. Не, еще не скоро. Вообще не скоро. Блин. Не скоро. Господи! Чё там? Твою мать. Лет? А? Лет, что ли? Да, да не скелет, все нормально. Сырая баранина здесь. А? Не знаю. Ой, извини. За что? Жертвоприношение за барана. Ты офигеть. Да ну, я сейчас... Ты охренел? Ты офигел? Жертвоприношение. Ты понимаешь, что у меня сейчас все вещи упали? Жертвоприношение. Из сундука все упало. Как? Вот так вот, спокойно. Ты меня заколеб... А все вещи тоже упали, прикинь, у меня Ты тоже. заколебал меня. Зомби пошел в жопе. Сейчас ты сейчас не с нами разбирай. Японский кракен. Посмотри назад. О, моё! Арбузик покушать. Где дерево? Какое-нибудь дерево. Мы сейчас по... Я не знаю, что... Где этот? А! Сверстака нету.
И дерева у нас нету. Просто шикарно. Я взял. Ну, просто шедеврально. Прокакали весь лут. Ну да. Блин, все вещи упали. Посмотрите, какие мы умные, да? Ай. Блин, я дерево просрал. Я хотел это сделать. Забор, да, он остался. Не, знаете... Нет. Пойдете вы сегодня. А как ты вылезешь? Можно вопрос? Про. Ну, короче, Слава... Блин! Нам нужна стена. Быстро! У нашего бесконечного источника у нас нифига он станет скоро не бесконечным. У него 40% хп. Брат, кушай! Кушай! Я понял, ты про меня. Не, зачем ты мне нужен? Брат, кушай! Кушай! Блин, ну что это за... На. Ну, зато, ну, прокакали весь лут, конечно. У нас ничего не осталось. Только деревянные вещи. Обычные люди. И что нам делать, я не знаю. Тоже. Могу заспойлерить разве то, что скоро выйдет новая серия Криптодеревни. Да и все, в принципе, потому что сейчас я не знаю, что делать. Вечный источник, дай мне. У него два... Этот... Сердца. Что нам делать? У меня такой же вопрос. В этот раз мы очень сильно, точнее, поссорились. Из-за этого... На У кирку. нас ничего нету. На кирку. Начинаем заново. Я не знаю, что нам делать, это во-первых. У нас дерево. 27 Слава березы. богу, стой, слава богу, железо сохранилось. Но у нас теперь нету булыжников. Блоги вообще ноль. Ни одной булыги, понимаешь? Ни одной, да, я знаю. Мы железо будем добывать. Но зато было ж весело, да? Ладно, думаю, на этой надо уже серию заканчивать на такой грустной нотке. Самая веселая ночь в лагере. Ты это, заканчиваем серию. Там был я, строитель Феликс. И копатель Кирин. Всем удачи и всем пока. пока-пока.